Сьогодні в Києві спека. Більше 36. Ніхто не знає, де сьогодні тепліше. В Києві, в Європі чи в Африці. Але літнє тепло зігріває і наші серця. Адже у нас приємність. Ми зараз в аеропорту Березки. Так. Тут багато зустрічей, сліз, радощів, мабуть, і горя. Але у нас приємність. І ми сьогодні у гарному настрої. Рівно 10 днів назад, 13 липня, ми проведжали переможців всеукраїнського фіналу. Не чуючи красені, не чуючи красуння українського товариства Гліфів на європейський і всесвітній конкурс, який відбувся в ці дні в Чехії, місті Прага. А сьогодні, 23 липня, зараз відбудеться зустріч, ми зустрінемо наших учасників конкурсу. З Чим дізнаємось пізніше? Тож, ж, запрошу ему до залы, пидомразы. Дай я тебя обниму. Супер. Ну. ну, ну. Дай посмотрю, там шо? Тут шо? Не неслышащая, красавица мира, можете ей ручками поаплодировать. Красавица мира, Наталья Билан, Запорожье, Украина. Пошли вот сюда. Прибуття ми дуже раді. Скільки років ми чекали, щоб наша дівчина зайняла знову перше місце на міжнародній арені? Пам'ятаєте першу красуню Катерину Городецьку в Одесі? Вона там була, місць Європи перша. Дуже дякую, що ти продовжила найкращі традиції, які є у нас. Розкажи, як там було? Там було дуже чудово, ми спілкувалися е, з, з, з усіма друзями нашими і е, були цікаві запитання дуже було весело. Там було дуже багато е, міжнародних жестів. ми спочатку не розуміли, а потім поступово, поступово почали спілкуватися. Е, ну, сказали, що дуже багато було гарних хлопців, але я, на жаль, не поправила це ні, ти був найкращий, в тебе найкраща фігура, чим інші. Ні, це просто судді не розібралися. Ні, я побував в Чехії, це вже добре. Действительно такая неожиданная новость была. Ночью мне написала Наташа, что она первое место в мире. Я ночью сразу начала всем сообщать, что Украина очень рада за тебя. Действительно, все волновались, чтобы вы вдвоем победили. Ну и честно сказать, что у нас в Украине парни лучше, чем там. Это действительно. Ну ничего, рад, рада очень за вас. Спасибо вам за такую радость, что вы нам подарили. И давайте я вас обниму. Я вітаю вас, ви привезли перемогу. В першу чергу вітаю Наталю. Вона перемогла серед більше, ніж 80 країн світу і привезла в Україну перемогу. Я вдвічі горда, бо Наталя є студенткою Київського коледжу легкої промисловості. І наш Прекрасний молодий хлопець Денис теж вступає до нашого коледжу легкої промисловості. Я впевнена, що це перша перемога в вашому житті. Бажаю всього найкращого і ще дуже щаслива, що сьогодні можу серед ваших друзів. Батьки, привітати вас, ваши первые кроки в Украине. Детки, внимательно. Я вас провожала, надеялась на победу, что вы оба привезете короны. Наташа, я очень счастлива, что ты умничка, ты звезда, ты красивая. И все у тебя еще будет впереди. Я тебя люблю и очень рада за тебя, сыночек мой родной. Я не могу без слов, без слез. Я очень хотела, чтобы ты победила, но я тебя люблю. И все у тебя будет еще впереди. Вся победа еще у тебя будет впереди. Я очень счастлива, что ты много увидел. Я тебя люблю. Я присоединяюсь ко всем словам, что сказала мама. Я очень счастлива, что наши дети побывали в Праге. Это очень хорошо. Они достигли этого. За Наташу я вдвойне. Доволен, что она заняла первое место в Европе. Это очень большая гордость для Украины. Сынок, тоже молодец. Спасибо тебе. Культурный центр Украинского общества глухих вас тоже поздравляет и с победой и с возвращением в Украину. Нам приятно, что все время подготовки завершилось и что есть победы. Вы уехали одними, а вернулись теперь совершенно другими. Вас завтра ждет новый день. И думаю, что на жизнь вы уже будете смотреть совершенно по-другому, потому что пройдя такой высокий уровень конкурса, увидев и показав себя на мировом и европейском конкурсе, думаю, ваши оценки теперь в жизни должны быть другими. Мы знаем о том, что Наташа хорошая студентка, мы верим в то, что Денис выберет себе профессию и поступит в учебное заведение в этом году и будет учиться и приобретать профессию. И думаю, что эта победа поможет вам дальше по жизни двигаться с большими результатами. Скажите, вы уже в Киеве, в Украине, чем планируете заниматься после конкурса? завтра буквально. Что будете делать завтра? Домой приедем, потом решим, ну, обсудим с семьей, что мы будем делать. Денис, чем будешь заниматься? Завтра, конечно, с семьей будем праздновать то, что я приехал из Чехии, буду рассказывать, как там. Что. Сейчас лето, пора отдыха. Вы хорошо Поработали в этом году все-таки три конкурса. Вы прошли областной, всеукраинский и международный. Нужно было бы и отдохнуть немножко. Какие планы на отдых? На море, отдыхать. Денис? Нет, Еще не знаю. знаю, впереди поступление, вступительная кампания, поэтому Денису не до отдыха в этом году. Друзья, поздравили вас, ждут, в Запорожье ждут Наташу, встречать будут да, да. обязательно. Ну что ж, мы желаем вам хорошего отдыха, успешного поступлений и результатов. 25 и 25 сентября ждем вас в культурном центре. Международный день глухих. У нас будет очень много интересных мероприятий и обязательно будет ваша презентация.